Привет, с вами Ксюша. Сегодня я буду обозревать, я вам покажу моего трусливого кота. О, кстати, познакомьтесь, это Мася. Я уже на нее видео ставила. Вон, мой трусливый кот. Убегает даже. А вот это вот мелкая. Сейчас я достану. Мелочь пузатая. Вот ее вот я делала уже в первую серию. Когда я делала свой канал. Вот она, смотрите, как выросла. Стань. Вот. Она бегает за этим трусливым котом. Сейчас я его покажу. Сейчас я его покажу, конечно. Вот этот мелочь пузатый. Вот он. Какой у нас трусливый. Бу! И вот такой он трусливый. А я вот не могу еще найти своего любимого питомца. Нет, не этого, не того, а другого, который у меня все время ест мой завтрак. Ба! Бегает. Как и хорошенький. Вот, смотрите. Он начинает рычать. А Мася просто там бегает. Итак, все познакомились с моим котом. Пишите в комментариях, какой вам кот или котенок понравился. И если вы наберете 5 лайков за трусливого кота, 1 и 5 подписчиков, если вы хотите, чтобы котенок выиграл, то подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Ну, конечно же, 1, можно 2. Кому понравится. Мелочь пузатая бегает. Итак, всем пока. С вами была Ксюша. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И голосуйте, кто лучше, какой вам котик нравится из моего. Всем пока. Солнышко.